Сразу говорю, мое видео не претендует ни на какой мастер-класс. Это просто личный опыт, которым я показываю, как можно при минимальных вложениях в домашних условиях получить отличный результат заточки ножа рубанка. Для начала нам нужен компьютер. Вернее сказать, часть компьютера. Это его монитор. Желательно от 17 дюймов и выше. В нашем случае 19-дюймовый Samsung. Так, потом, вооружившись плоской отверточкой, открываем все защелки с крышек. И у нас открываются внутренности нашей компьютерной техники. Отсоединив все провода, снимаем платы управления и откидываем их в сторону, они нам не нужны. И вот, разобрав кучу защелок и отодрав кучу рамок, мы вытягиваем шикарное 19-дюймовое, идеально ровное оргстекло толщиной миллиметров 6. Вот оно нам и нужно. И кучу занимательных пленок. Вот наше стекло лежит на столе от компьютера. И стекло идеально ровная плоскость. Ровнее вы просто не найдете стекла. Длина стекла 38 сантиметров ровно. У нас получается. Мы его делим на 5 равных частей по 7 сантиметров при помощи линейки и маркера. По 7 сантиметров каждая часть шириной и полусантиметровый промежуток между ними. У нас есть 5 листиков наждачки. 320, 600, 1000, 2000 и 3000. Точно так же мы вырезаем с этих листиков сейчас 7-сантиметровые полоски. И наклеиваем аккуратно клеем ПВА тоненьким слоем на это стекло. Бумага, когда она выйдет уже из строя, легко очень меняется. Клей хорошо к стеклу не липнет. Намочив водой, его легко можно будет отодрать. Теперь берем обычный клей ПВА и, намазав очень тонким слоем каждый листик, последовательно приклеиваем их по возрастанию мелочности зерна. Вот наша аппликация готова. Хорошо, когда их клеить, еще иметь резиновый валик, например, какой-нибудь от принтера, и чтобы их прокатать. Так будет еще лучше, как выяснилось. Или как рекламщики раскатывают свои эти баннеры. Ну, теперь ждем теперь, когда оно полностью высохнет. Вообще, наше стекло хорошо разрезать на 5 брусочков. Намного удобнее сделать под каждый брусочек подставочку. Намного удобнее было работать. Но у меня сейчас нету инструмента, чтобы аккуратно порезать оргстекло. Отнесу людям через пару недель, чтобы порезали, чтобы все было вообще красиво. Ну и под каждое, и сделать специальную дубовую подставочку, выфрезеровать, чтобы удобно было работать под каждый брусочек. Намного удобнее будет работать. Ну, а теперь приступаем к заточке лезвия рубанка. Для заточки ножа рубанка нам понадобится приспособление специальное для заточек стаместок и ножей рубанков, угломер, наше высокотехнологичное приспособление из компьютерного железа, и понадобится нам шлифмашинка. Обычно, когда вам достается рубаночек, где-то вы его или на базаре купили, или от дедушки достался, лезвия на них в ужасном состоянии, заточены неправильно, поковерканы, режущей кромки нету, как ими работали, непонятно. Но эти еще не в самом худшем состоянии, просто неправильно заточенные и все, не поковерканы.
вот это было поковерканное. То есть оно уже выровнено на шлиф машинки. При помощи угломера этого приспособления выставляем угол 25 градусов. То есть у меня тут 54 миллиметра от края лезвия рубанка до края угломера. И ставя приспособление, извините, на край шлиф машинки, мы выравниваем саму режущую кромку. Фаску нашу выравниваем. Потому что точить лезвие было настолько кривое, это можно его неделю точить было сидеть. Чуть-чуть режущую кромку, фаску мы не дотянули, вот как можно увидеть. Но мы будем делать микрофаску, поэтому этот краешек уже в процессе последующей заточки у нас уберется. Много надо лезвие рубанка стачивать. Для начала последовательно 320 зерно, 600, 1000, 2000, 3000. Вышлифовываем нашу фаску рубанка. Так, фаску прогнали через все камни. Получилось как бы ничего. Зеркальная такая фасочка после наших в кавычках камнях. Сняв приспособление, выравниваем спинку рубанка, прогнав точно так же через все наши в кавычках камни. Сперва боковыми движениями на 320 зерне, выравниваем нашу спинку лезвия рубанка, а потом их доводим уже на еще более мелких камнях в кавычках. На самой грубом зерне создаем ровную полоску возле рабочей плоскости, возле нашей режущей кромки. А после этого начинаем доводить ее на более мелком зерне, не спеша, тоже боковыми движениями. Самое главное, нам возле режущей кромки на спинке ножа рубанка получить ровную чистую полоску. Вот то, что мы сейчас и получили. Теперь берем наш нож, вставляем в приспособление и выставляем на 30 градусов. Выставив по угломеру угол 30 градусов, формируем микрофаску, последовательно проходя от более крупного зерна к мелкому. На мелких зернах, начиная от 1000, только делаем задние телодвижения. Доведя ширину нашей микрофаски на самом крупном зерне до ширины 1,2 мм, мы переходим к более мелким камням. Телодвижения делаем, особенно на мелких зернах, только на себя. Лезвие в обратную сторону от его реза протягиваем. Надо чуть-чуть так сказать, помучиться, покатать его. Дольше покатаете, лучше будет. Ну а получив дальше в дальнейшем, если вы нигде гвоздь не поймаете, подправляем только нашу микрофаску, подтачивая лезвие. Это уже быстро. Сейчас уже нашу микрофаску сложно высмотреть, но ее можно все-таки увидеть, потому что сливается с фоном
нашей общей фаски ножа. Ну, показатель остроты — это то, что хорошо начинает резать бумагу с характерным звуком. Собираем наш рубанок-полуфуганок. Предварительно его прогоняем через станок, его подошву смазываем маслицем и смотрим, что у нас получилось. Все. Можно стружку сделать тоньше. Ну, я на японские соревнования не собираюсь. Для нашего деяния результат просто отличный, я считаю. Рубанок помещен на свое почетное место в мастерской. Итоги у нас такие. 5 листиков бумаги. 75 гривен. Старый монитор. 150 гривен. Ну, с доставкой 250. Получается, грубо говоря, 350 гривен. И мы получаем точильные камни, которые вполне сносно работают. Всем спасибо за внимание.